Камин Везувий АСТ-13. Чугунная печь-камин, прекрасная модель. Установили у заказчика. Черный окрашенный дымоход, Теплов и Сухов. Кстати, красили сами. Что по поводу камина сказать? За свои деньги это прям шикарнейший камин. Сейчас он стоит, по-моему, между 70 и 80 тысяч рублей. Точно не помню. На мой взгляд, за 180 килограмм чугуна весьма достойная цена. Ручки из нержавейки тоже весьма прилично сделаны. Полностью все чугунное. Ну, собственно, когда затаскиваешь этот камин на объект, понимаешь, что за что ты заплатил деньги. Вот, ну, в принципе, вот в интерьере смотрится прекрасно, такой какая-то смесь классического и современного стиля. Так что обратите внимание на эту модель.